Право бесплатного проезда четыре раза в год автобусами по территории Украины получили 16 родственников погибших при службы милиционеров. По словам главы Милицейского профсоюза Анатолия Анищука, это стало возможным благодаря отзывчивости собственников одной из крупнейших автотранспортных фирм. При выдаче проездных учитывались пожелания родных и близких. Хотіли зняти ті втрати, які ви понесли їх неможливо нічим повернути. Єдине, що сьогодні залишається нам, це пам'ятати про. тех, кто пішов в життя, и пометать про тех, кто с ними был поруч. По словам президента автотранспортной компании, она охватывает 50 городов Украины и в качестве благотворительной помощи уже раздала 500 таких проездных. В Запорожье родственникам милиционеров документы на право льготного проезда выдали совместно президент автотранспортной компании и лидер милицейского профсоюза. Если в таком направлении будет развиваться профсоюзное движение, оно имеет перспективу, и думаю, что все здесь сидящие, каждый из здесь сидящих почувствует на себе выгоду от того, что он является членом профсоюзного комитета. Виктор Ольховский подчеркнул, что задачи профсоюза должны распространяться и на социальную защиту сотрудников милиции, как это практикуется в развитых странах. Запорожская милиция, впрочем, активно вливается в профсоюзные ряды. Членами профсоюза являются уже больше тысячи сотрудников местной милиции.